Здравствуйте. Сегодня с нами в студии председатель правления Донецкой областной организации Национального союза художников Украины, скульптор, заслуженный деятель искусств Украины Александр Скорых. Здравствуйте, Александр митрофанович Здравствуйте, Виктор Михайлович. Как самочувствие, настроение? Ну, отлично, как всегда. Угу. Ну, тогда прямо в начале передачи хочу вас поздравить со значительной юбилейной датой 75 лет со дня рождения и 55 лет со дня творческой деятельности спасибо спасибо, спасибо. благодарствую вот вы наверняка не думали что э, всю сознательную жизнь будете с скульптуры и даже иногда быть каменотесом да ну наверное каждый художник не, не думал. Хотя к этому стремились. Многие стремились, и многие знают об этом, что вот он отдался себя искусству. И с детских лет каждый художник занимался своим делом, любимым, то, что ему нравилось. Одни рисуют, другие лепят, третьи вышивают. И к чему-то каждый приходит. Все-таки вы начали, наверное, Прежде всего рисовать, да? Как? Ну, естественно, конечно, все начинается с рисунка. Где бы там это ни было, и как бы это ни было, даже в студиях, даже в училище, даже в академиях, все начинается с рисунка. Ну, в детские годы из-за студии, может, была ну, у вас... Вы в каком городе жили? В Дружковке. В Дружковке. В каждом городе и, и сейчас, и была студия. То ли при дворце, то ли при э, заводе, то ли при... Ну, в основном при, при дворцах культуры. Ну, а кроме рисования, интересы были какие-то в те годы? То ну, нет? тогда я не мог предположить, что я буду заниматься скульптурой. <с Coh É Uno> вот <с <с что. Даже учась в студии, я не предполагал, что вот моя судьба... Э э вот так? Да. Ну, как-то на эти рельсы кто-то вас перевел, значит, ну, когда вы уже в училище поступили. Вот давайте об училище теперь естественно, тут, конечно. Угу. В школе я занимался, как и все, копировали рисунки с книг, а потом уже, когда уже в студии начали заниматься, там уже были постановки, там и кубики, и квадратики, и прямоугольники, и орнаменты, и рисунок. Все это мы проходили уже перед тем, как уже поступать в училище. Это естественно, это база перед поступлением в училище. Поступал ли мы э, коллективно? У нас три человека из дружковки было. Из троих я поступил. Так получилось, сложилась судьба. Поступил на керамическое отделение, потому что на живописное отделение я по баллам смотрю я не прохожу. И еще добавок ко всему, Александр Манович, руководитель керамического отделения, ходил и приглашал, потому что не было, был недобор на керамическое отделение. Ну, я переписал заявление на живописное, на керамическое, сдал дополнительный экзамен по композиции, и меня зачислили в художественное училище Луганское. Тогда да. было Ворошиловградское государственное художественное училище. Сколько лет там учиться? Пять лет мы Пять раньше лет. учились, да. О, Пять лет. Потом я э, на следующий год э, открыли э, скульптурное отделение. Прием был на скульптурное отделение, помимо того, что на живописное угу. и был э, прием на скульптурное отделение. На керамическом факультете была скульптура, но ее было недостаточно. А я ее ну, да. вот как-то. И там наверное в основном женщины учились, девушки нет? Ну нет, у нас, нет, <свят> у <свят> нас на, на сегодняшний день в нашем художественном училище в основном девочки <свят> учатся, да? а тогда было в основном мальчики, почему-то да. так ]ですね. вот было, были и девочки, и я перешел со, со второго курса на первый курс. Скульптурное отделение, и вот я его в первом году закончил в художественном училище, именно скульптурное отделение. И вот, моя жизнь с этого момента начала ну, развиваться. Это что? Значит, с глины начали работать. Да, это расскажите. Ну, мы в глине как мы это... в глине пластилине работали еще в училище. Это естественно закономерно. Эскизы делали и в глине, и в пластилине. Вот в данном случае. Вот как вот, Джон Ю стоит. В таком размере, в маленьком размере сначала мысли. Вы покажите Ой. его, его не видно на черном нет. фоне, он черненький маленький. Ну вы что, не можете больше их делать, хотя бы в два раза. Нет, если можно делать... Это вы, говорите, первая работа самая, да, вот это вот... Это не первая работа, это первый вариант Джона Юза. Первый вариант. И мысли свои выражаешь сначала в маленьком варианте. Ну... Так положено. Вроде как бы зафиксируешь свои мысли вот в таком варианте. Они могут быть и больше размером, а потом переходишь, вот в такой. Нет, ну вот поэтому уже можно судить. Конечно. Под это все, это... уже видно, что состоится. Ну, Хороший конечно. памятник. Это тут, конечно, уже за 10 лет, за 12 лет уже не сохранился. Ни... А, это подлинник, который вы вот этот самый. Оригинал, да. да? Ага, тут нет вот молотка, как. наковальни нет. А вот, да, тут же у меня было еще там Теодолит там должен был быть, там Дикое поле. Ну, это первый такой вариант, первая мысль такая Ясно. была. Ясно. И потом уже начинаешь разрабатывать более... Так что в училище... Понятно. В училище... Ну, вы накателе... загорелись этим делом. Да, конечно, я проникся любовью к скульптуре и занимаюсь по сей день. Закончили вы училище, закончил училище, меня определили тогда, были производственные мастерские, меня оставили в Луганске в художественно-производственном комбинате, зачислили, потому что я уже со второго курса работал там. Угу. Ну, вроде как студент, вроде как подрабатывал. Ну, ну, тем не, не менее, это, это было самое хорошее. Да, что может это быть. была и практика сразу одновременно, и те преподаватели, которые у нас в и преподавали, я у них, ну, в общем, был и помощником, и форматором, и даже натурщиком был. В общем, но тем не менее, когда я закончил училище, меня оставили в художественно-производственном комбинате. Я уже тогда принимал участие в выставках. В областных, правда, на республику нас не пускали. Тогда как-то не было такой. Это сейчас уже студенты учащиеся в училище и в академиях, они принимают участие в республиканских, всесоюзных выставках. А тогда этого не было. Ну, тем не менее, мы занимались, работали. А дальше учиться не пошли? Ну, как, приглашали. Когда был у нас Вяткин из Харькова, председатель экзаменационной комиссии, он многих ребят пригласил в, учили в академию, тогда был Институт, и в том числе и меня пригласил на скульптурное отделение. Ну так сложилась судьба, что я на пятом курсе уже обзавелся семьей и вроде а -а -а. как бы и вроде как бы уже не Ведь до у этого него было была семья. Да, как да. и, и поэтому как-то так. Ну у меня большая э жизненная практика. Ясно. Нет, ну, конечно, мне кажется, вообще на практике больше всего учишься. Вот, например, на телевидении работать. Сколько в университете не учишься, а здесь учишься. Ну, конечно, тут, конечно. Тут же у вас тоже это самое. Памятники, бюсты, мемориальные доски, да, да. и участие во всех-всех многих других жанрах. Да. О работах ваших немножко поговорим. Потому что вот когда была ваша выставка к юбилею, да, там очень много было ваших работ, которых никто не знал и, и не помнит. Они где-то стоят по, по, да. по области, по Украине да. и так да. далее, и так далее. Вот, например, мемориал защитников Святогорска. Погибшие генералы, герои Советского Союза. Батюк, Шуклин, Сечкин. Да. Да. Вот. Там там. Mm. Это был правительственный заказ сначала. Министерство культуры официально написало такое письмо, тогда у нас еще художественно-производственный комбинат был, и официально по распределению. Это, этот был заказ выделен чисто, ну, будем говорить, именной. Он на меня был я тогда пригласил своего коллегу, который со мной в мастерской работал. Мы вдвоем этот проект разрабатывали. Там намечалось на горе Артема за памятником Артема. Там большой комплекс намечался. Признали, что это излишество в архитектуре, это когда еще Хрущев был при его руководстве. И эти, все правительственные заказы аннулировали и не ста... остановились. И памятники Ленина, и памятники погибшим при освобождении, и э, этот мемориал был остановлен. Потом со временем э, возвратились к этому конечно, более упрощенному варианту, и я выполнил этот проект. Ну, сначала у нас было э, выполнены три портрета вместе с Васей Лютым. Mm -hmm. Мы делали три портрета Батюкашу, Клина и Сечкина. Это большие портреты. По размеру они 2,20. Вот так, по высоте. Mm -hmm. э, вот. Ну, головы очень большие. Они сейчас стоят там. А потом уже до доработали там эпизод Великой Отечественной войны. Ну освобождение, как ну, бы да. там. Ну эпизод великой отечественной. Вот этот я и вариант. Ну и кроме у вас было в эти годы вот были скульптурные работы ученых, врачей, да. шахтеров, да, да, да. каких-то. Это все славные передовики. Это все, да. То, по тому времени. А что, Ну время в какое время, было, такое. В то время э -э, по решению горкома, обкома, да. обкома и, и горкома партии давали кандидатуры. Вот в данном случае я лепил шахты засядка, монети налепил. Это не только я, mm -hmm. а и многие художники, кто писал, кто рисовал героев и заслуженных передовиков производства. Кто-то шахтера, кто-то металлурга, кто-то врача, кто-то строителя. Ну, в общем, в моей практике было, я вылепил все профессии, короче говоря, mm -hmm. со всеми профессиями я делал портреты. В данном случае от Манекина у меня республиканская выставка. Mm -hmm. Ну, это было, и я на Стахановском движении, я этим портретом занял второе место по, по республике. А вот скульптурная композиция мне очень понравилась. «Рыбколхоза рыб Славинский». С огромной рыбиной, ну, да. и огромный да. рыбак идет ну, и к обеду несет. Расскажите, Ну, такой, такой был заказ. Это чисто заказная работа. От колхоза Славинский? Да, Славинский да, ага. рыбколхоз заказал такую работу. И вот вы сделаете такую работу, чтобы было показано и видно было, что в рыбколхозе воспитывают то есть выращивают, не воспитывают, да. выращивают рыбы такую, чтобы было на стол трудящимся, чтобы было поднести. Там зеркальный карп, да. килограмм на 20. Ну вот мы с коллегой вылепили первый и второй варианты. Первый сначала приняли вариант моего коллеги Киселева Ивана Васильевича. Ну, потом когда заказчик приехал, ну, а потом ведем разговор, да. да. Тогда э -э, мы эту работу поломали и возвратились к моему варианту, где э -э, рыбак держит в руках и преподносит, вроде бы как э -э, рыбу. Трудящимся. Да рыбищу. Рыбищу, да. Карпа. Ну, такой это заказ. Ну, это не выставочная работа. Но она до сих пор стоит. Это уже... Стоит, да? Они разукрасили там ее, я слышал. ее, как... Я не знаю, как... Вот это, я понимаю, работа. Да, вот едешь... Она радость приносит. Ну, естественно. Ну, конечно, скульптура этого не терпит, конечно, такой росписи. Я слышал, что вы принимали участие в работе над памятником, который знают и любят все дончане. Это шахтер вот так стоит с углем. Шахте... Да. Слава шахтерскому да. труду, да. Вот расскажите о своем участии. Это делался сувенир для Хрущева. Было такое нам задание перед скульпторами поставлено, сделать сувенир в подарок Хрущеву. У него был какой-то юбилей. К приезду, там. что ли? А, туда, в да, Москву отвезти. Да, у -у -у. для Москвы. Мы сделали эти варианты. И прошел вариант, вот, который э, сейчас стоит шахтер э, с глыбой угля. И, в общем, тогда был Дегтярев, Шульгин был у власти. И, в общем, начали делать, начали делать. А тут время подошло такое, что э, э, Хрущева подвинули. И э, э, Дегтярев сказал, что этот мы памятник сделаем у себя э, в Донецке, поставим. Ну, многие были за, многие были против. Но, тем не менее, э, поставили этот памятник. Э, заставили даже э, признать его, что это будет когда-то символом Донбасса. Ну, никто не предполагал. Наши, конечно, титы такие знаменитые мастера как Косин, Гевеке, Полоник были, конечно, против. Почему их не их памятник, а именно этот памятник поставили? Ну, так решило правительство, и так, в общем, на самом деле, но на сегодняшний день этот. Ну, что я могу сказать? Ракетянский автор этого памятника Виктор Гаус, Павел Сагаевич. Ракитянскому дали выполнить по этому рисунку, по рисунку Палысаковича модель сделать. И вот сделали модель, и когда был уже решен вопрос, что этот памятник должен, должен не памятник, а скульптурная композиция должен стоять в городе, Ракитянский начал выполнять ее, выполнил, сделал рабочую модель и пригласил меня на Процесс увеличения этой работы с двухметровой рабочей модели до 6 метров 6 метров 5 сантиметров, так у нас mm. она э, им, именуется, везде так и записано. Ну, началось, начался процесс. Мы работали э, месяцев, наверное, 6 или 7, э, выполняли эту работу под трибунами стадиона Шахтер. Э, ни разу мы на футбол не ходили, потому mm -hmm. что нам некогда было. Вот, мы занимались этой работой. Ну, под руководством, конечно, ракетянского. А отливали где? Ну, отливали здесь, в Донецке. Тоже на... да, в Донецке, mm -hmm. да. На вагоноремонтном заводе отливали. Шли годы, вы набирали вагоны, будем говорить по-украински. И был объявлен конкурс на нашего родоначальника города Юза да, Джона. Был, был такой, mm -hmm. да. Сразу объявили тогда удивительно, что сразу объявили на конкурс на Юза, на Соловьяненко и на рыцарем дола Службы безопасности. Mm -hmm. Вот как-то так получилось в течение обстоятельств, и эти все три конкурса я и выиграл. Конкурсы проводится э, ну независимая вот, комиссия нет жюри это само жюри. собой э, вот. а э, материалы к этому э, фамилию не подписываешь вот как мы на, на республиканских выставках на Всесоюзах, ну, мы да, обязательно да. бирочку и там все каталожные данные фамилия имя отчество а здесь закрыто конверт вот, и, на, и на конверте, этом и я и на конверте и... пятизначные цифры стоят а потом, когда заинтересовались проектом, и начинают, открывают и Я смотрят, кто же все-таки автор вот, и потом уже оглашается автор и победитель конкурса. Ну как у вас этот образ исторически складывался? Вы читали, наверное, на нем литературу, какой он по характеру, какой в работе. Ну, и, и по Юзу, и по Соловьяненко, и по рыцарям Дога, конечно, занимались материалом, читали, естественно, это без этого не не могло быть. В основном я пользовался именно фотографиями, mm -hmm. не рисунками, ничем, а только фотографиями. Если я с лепил, я ездил даже в Киев к Светлане Дмитриевне, в дом, там знакомился, масса фотографий у нее было. Она, собственно, и решила исход первого места. Вот этого варианта, который стоит сейчас около оперного театра. Mm -hmm. Это ее уже окончательно было слово. Все эскизы были выставлены в оперном театре. Был доступ всем трудящимся. Делали отзыв. И больше отзывов было о моем варианте. Нет, мы о Юзе еще немножко не закончили. Почему? Потому что он сперва был почти на земле поставлен, а потом сделали хороший подстамент. Со мной да. тогда в паре работал архитектор, он не архитектор, он художник. Сейчас мы его приняли в союз, Анатолий Мануилов. Вот. С самого первого начала он у нас был на холме, вот как сейчас его восстановили. Тогда времени не было, и его Александр Алексеевич Лукьянченко сказал, давайте как можно быстрее поставим, откроем, а потом уже со временем мы возвратимся к проекту, который, который был принят. Ну, так оно и получилось. Ну, а когда поставили, все стало на своем месте. Все То стало на... было видно, что действительно это основатель. Ну, да, да. Тогда да, мы подняли его. Mm -hmm. Так было запланировано у нас по проекту. Ну, это первый он, вариант. Он, он, он это первый понравится. вариант с, Те, с Теодолитом. Это я первое место взял этим вариантом. И когда я уже отошел от этого варианта, а рискнул, сделал второй вариант, и второй вариант занял первое место, который сейчас стоит у здания там на, ну, на вот Примерно в то же время, как вы сказали, вы работали над памятником Соловьяненко. Да? Да. Там уже тоже были какие-то поиски, и там еще угодить надо было и семье артиста, ну, конечно, и отцам но, города, но. и так далее, и так далее. Виктор, Виктор Михайлович, обязательно, да. конечно. Приезжали все, смотрели, даже Светлана Дмитриевна, когда я сдавал уже работу окончательно ей, ну, был там и Лукьянченко смотрел, естественно же, без него не могло обойтись этого. Вот. А курировал Соловьяненко Янукович, конечно, в то время, когда он был мэром области. Вот. И Светлана Дмитриевна брала из Киева специалиста, который выполнял на кладбище, и там во дворе стоит памятник Соловьяненко. Ну, приняли без замечаний. Ну, похвалили. это, как я, мне приходилось считать, очень удачный образ у Соловьяненко был, что он там герцог, а потом вдруг шахтерский герцог. Ну да, но это так уже у нас пошло такое поверье, что шахтерский герцог – ну и, да. Э, да, ну она была за мой вариант, но ну, в какой-то степени и в душе у нее было какой-то такой вот, что в герцог он был немножечко отрицательный, этот, ну да. герой, он сладострастный. Но был. тем не менее, тем не менее она согласилась с этим, и, а я его сделал обобщенный образ такой, э, не, не сделал ни в тапочках, ни в носочках, ничего, а я его такой образ собирательный. Ну, сделан. понятно. Собирательный, который я. Все равно, памятник-то, певцу стали, ну, конечно, правильно конечно же. да. Ну, а когда уже коснулся вопроса: он в бронзе отлит, очень доброкачественный отлит, у нас в Донецке отливали. Ну, когда захотели его позолотить, поехали гонцы специально в Австрию, посмотрели на памятник Штраусу, ну и решили у себя здесь позолотить. Ну, вот так он и стоит. Да. Золотой. Но сперва они что-то там не, не доделали, да, в лице, потому что он Но был они, довольно непривлекательный. Они не доделали, а просто эти специалисты впервые столкнулись с такой работой. Да. Они золотили купола на церквях, а тут, у них, позол, позолот, а тут да. они столкнулись по золото памятника, понимаете, mm -hmm. э, сами харьков, харьковчане. Но когда они уже позолотили его они уже сделали тоже вывод такой, что Митрофанович, надо было бы нам заказать специальное сусальное золото, чтобы оно не рефлексировало ни на, на, на лицо, потому что и от плечевого пояса рефлексы идут на лицо, и само лицо рефлексирует, и в какой-то степени сбивает э, портретное сходство. Ну, тем Но не вы день. знаете, спустя время оно все-таки как-то грациализировалось от солнца, от дождей чем-то. И Пыль... вот сейчас подходишь, да. уже не так, как раньше. Да, конечно. Ну, и сусальное золото темнеет, естественно. Оно У -у -у. же все-таки... Есть... Добавки какие-то есть там? Ну, безусловно. Которые влияют на что-то происходит, природе влияет, да. может все оставаться да, на, да, на одном месте. конечно. Конечно. Ну, а один из последних памятников, Сергей Сергеевич Прокофьев, тоже поиски велись. Сперва он за роялем, ну-ка расскажите, ну... у нас есть фотографии всех этих ваших. Это, это перед 2012 годом был тоже объявлен конкурс, сразу одновременно на памятник Толстому и на Прокофьева. Угу. Ну так сложилась судьба И что... опять скорых выиграл и... и так сложилась судьба что эти... Может фамилия ваша выигралась <связано> Да, <что такое? связано> два этих конкурса я выиграл э И стоял вопрос О уже О увеличении И постановке на... на месте Величину сооружения Ну потом как-то так Это хотели сделать в 2012 году Ну видно денег не хватило Как-то затянулось Затянулось был объявлен через два года год Прокофьева, мы готовились... Год Прокофьева. Прокофьева, да. Мы готовились, художники, мы сделали выставку в честь Прокофьева. Я сделал портрет, ну, был на открытии Александра Ильича Лукьянченко, и потом, когда уже закончилась выставка он вместе с Шишацким, пришли ко мне в кабинет, увидели, собственно, Лукьянченко привез Шишацкого, и решили, что этот бюст они установят. Уже не композицию, которую угу. принято было у меня, композиция. Ну, там очень дорого там, было бы, там ну, столько за роя... бронзы за ро... на один рояль бы ну, пошло. за рояль, <свят> ну, Колесников сказал, что у нас в Донецкой области достаточно материала такого бронзы, мы его выполним. Ну, на сегодняшний день остановились на, на бюсте, на бюсте. Я его... он ну, а Ничего мне... себе бюст. Есть фотография, вывод а -а -а. такой вот, а бюст... Ну, так получилось, что я его... Два вылеп... в три раза больше. Я его вылепил, где-то он в размере метр десять. И а -а -а. когда Александр Алексеевич сказал, что увеличьте его в два раза, и он получился 2,20. 2,20. Да. Ну, для воздуха этот размер... Нормальный, как раз. Но более. там он будет на месте. Потому что там рядом филармония. Это возле филармонии. Ну, пока решается спать, вопрос. Спорить. Сейчас решается вопрос, э -э где его Ну, концертный установить. зал имени Прокофьева. И там есть местечко. Ну, для я него. думаю, конечно, да, оно я было тоже... бы уместно там бы поставить. Вы как автор памятника? Да. Дон, там Прохранник. были ларечки. Их эти ларечки убрали специально для да. этого памятника. Ну, на сегодняшний день пока. Ну, скажите, пожалуйста, а вот Неизвестно. сегодня под, подрастает вам смена? Мастера такие, так сказать, скуль скульпторы. Вы знаете, на сегодняшний день нет такого. Нет. У нас нет базы, нет возможности приглашать даже специалистов, которые... Ну, в каждом училище сейчас готовят скульптурных отделений. Нет, естественно. Сейчас в основном все на компьютерную графику перешли. Вот. Живописи и компьютерная графика. Если в академиях заканчивают там 5-6 человек скульпторов, конечно, во Львове, в Киеве, в Харькове есть такие отделения скульпторов, но там по, 2, по 5-6 человек скульпторов, и они оседают в основном на местах в Киеве, во Львове, там, в Харькове или уезжают за границу. В данном случае мы, когда у нас была база, мы приглашали из Ленинграда, из Москвы, из Киева. Мы даже заказы давали специально на специалистов, на скульпторов, на живописцев, на графиков. Мы их обеспечивали квартирами, мы обеспечили мастерскими, а, вот Мастерскими же были. Ну, конечно. Тогда каждый, заканчивая вуз, он уже знал, куда он едет, на что он едет. Сейчас этого у нас нет. Поэтому... Притока у нас Очень специалистов жаль. нет. Ну что ж, поживем, пять, посмотрим. Пять человек на, на Донецкую область на, осталось наших Да, Было 24 человека, сейчас вот осталось пять. Тем не менее, Александр Дмитриев, спасибо за беседу. Подошла она у нас к ну, концу. Еще раз сердечно спасибо, поздравляем вас с двумя юбилеями. Желаем вам здоровья и успеха в вашем творчестве. С Спасибо. нами был Шкульпер Александр Скорых. До свидания. До будущих.